Дорогие слушатели, вот мы снова сидим с вами у камина. И сегодня теплый огонь будет просвечивать самые тенистые закоулки человеческой души, где прячутся тревоги, тревожные мысли, усталость и даже страх перед тем, что завтра принесет наш слишком быстрый век. И если одна из самых важных задач нашего времени — научиться справляться с тревогой, неопределенностью, тяжелыми мыслями, то и история у нас сегодня будет совсем особенной. Не про одного героя, а про целые поколения обычных людей, что ищут дорогу к покою, шаг за шагом нащупывают опоры, иногда через боль, иногда через открытие, иногда через самый обыденный разговор. Почти каждый из нас в последние годы встречался с ощущением подвешенности, когда новости меняются каждый час, когда планы рушатся, когда даже прогулка по городу или звонок близким становятся непривычно сложными. Все мы, от бабушек до внуков, учились заново быть терпеливыми перед неизвестностью, отстаивать внутренний островок покоя. Ведь хаос мира — это не то, что можно отключить одной кнопкой. Мы можем только учиться плавать в этом водовороте. Что помогает нам не утонуть в тревоге и тяжелых мыслях сегодня? Решение не одно. Вот несколько настоящих историй и подходов, которые, как открытые двери, ждут своих путешественников. Психологи и врачи говорят, первый шаг — признать тревогу честно. Не гнать ее, не стыдиться, а просто сказать себе: «Да, я переживаю, я боюсь, но в этом нет ничего стыдного. Это значит, мне не все равно». Принятие тревоги, по словам опытных терапевтов, снимает часть бремени, ведь сопротивление только увеличивает ее силу. Дальше идет простое, но сильное правило — заботиться о себе, обязательно, даже если очень хочется спрятаться от мира. Это не только про сон, еду и чистую одежду, но и про режим дня, движения, ритуалы, которые возвращают ритм и чувство контроля. Регулярные привычки, даже самые небольшие — завтрак по расписанию, прогулка, любимая книга перед сном — помогают мозгу и сердцу снова дышать в такт с жизнью. Огромное значение имеют простые ежедневные практики: дыхательные упражнения, короткая медитация, осознанное замедление. Кто-то каждое утро записывает в тетрадь свои мысли и тревоги, затем читает и видит: не все так страшно, и даже плохой день можно сделать чуточку светлее. Кто-то учится дышать глубоко, использовать приложение для медитации, чтобы за 5 минут провести себя обратно из трясины суеты к ощущению здесь и сейчас. Вот, к примеру, история из жизни. Молодая девушка настолько выгорела на работе и в бесконечных волнениях, что попала в больницу. Сердце, казалось, не выдержит. Она писала врачам: «Меня все время душит тревога, я не могу нормально спать, ничего не радует». И только когда врачи напомнили ей: «Жизнь важнее любого дедлайна, стоит замедлить шаг, разрешить себе быть усталой», только тогда, шаг за шагом, она начала выбираться из этого состояния, учиться радоваться мелочам, обращаться за поддержкой. Еще одна важная история про силу поддержки. Женщина с многолетней тревогой и депрессией признается: «Меня спасло то, что я перестала молчать. Я нашла людей, которые не высмеяли мои страхи, а поддержали, пошла к терапевту, завела дневник, занялась физкультурой». И действительно, поддержка, даже небольшая, способна вытянуть из самых темных закоулков. Не забывайте и про силу обычной доброты к себе. Сегодня очень важно учиться не быть себе врагом, не гнать за каждую ошибку. Быть терпеливым, смотреть на неудачи не как на провал, а как на еще одно напоминание. Жить — это никогда не идеальная полоса, а череда самых разных этапов. Ограничить информационный поток — еще одна мудрая стратегия. Мы все сейчас живем во времени, когда плохие новости сыплются со всех сторон. Множество людей заметили,
как только начали ограничивать время на соцсети и просмотр новостей. Например, читая их всего пару раз в день и только из надежных источников. Уровень тревоги снижался, появлялось больше внутреннего пространства для себя, для хобби и общения. Двигаемся вперед. Физическая активность, прогулка, бег, йога, велосипед – вовсе не роскошь, а инструмент для спасения от тревоги. Почти все истории преодоления говорят, как только человек начал выходить из головы в тело, возвращалась ясность. Тревога становилась мягче. Появлялись силы искать решения, а не теряться в страхах. Кто-то находит поддержку в творчестве, рисует, пишет, поет, даже просто красит стены на кухне. Любое созидание, даже пусть оно приносит смешные результаты, дает ощущение силы и право на радость, позволяет выразить чувства и отпустить тяжесть. Многие люди отмечают, помогает сосредоточенность на том, что можно контролировать. Не глобальные изменения, не катастрофы, а конкретный сегодняшний день, конкретные задачи. Разделяйте большие проблемы на маленькие части и отмечайте маленькие победы. Сварить суп, позвонить другу, сделать зарядку – все это шаги, которые дают почву под ногами. Ну и, наконец, сила историй. В интернете сегодня множество сообществ, где делятся своими путями преодоления тревоги. Кто-то рассказывает: «Я боялся выходить из дома, пока не начал короткие прогулки, сначала до магазина, потом до парка». Другой пишет: «Помог обмен историей с теми, кто уже выбрался из тяжелых мыслей. Их успехи вдохновляют и дают надежду». Можно добавить и про роль психологических техник, например, когнитивно-поведенческой терапии, КПТ. Она помогает не просто обсуждать тревоги, а учиться рационально оценивать свои страхи, менять взгляд на трудности, опираться на опыт прошлых побед и маленьких успехов. Все это не теоретические советы, а настоящие шаги, проверенные десятками людей, живущих рядом с нами. Открытость своим чувствам, терпение к себе, поддержка близких, здоровый режим, творческие ритуалы и простая вера в то, что сложно не значит бесконечно, а просто этап, который можно пройти и стать от него только сильнее. Давайте и мы у камина возьмем себе в память эти маленькие, но важные формулы. Тревога не враг, а компас перемен. Поддержка рядом всегда под рукой, если поискать и решиться о ней попросить. Путь к покою всегда состоит из маленьких добрых шагов и из умения быть к себе чутким. Пусть у каждого из вас найдется своя опора, будь то книга, собеседник, прогулка или любимая чашка чая у огня. А если захочется поделиться своей историей, пишите, присылайте, рассказывайте. Только вместе, поддерживая и слушая друг друга, можно пройти времена тревог и в них не потерять ни себя, ни надежду на светлый день. Друзья мои, раз у камина все еще тепло и время позволяет, продолжим цикл настоящих и близких каждой душе историй о том, как люди учатся справляться с тревогой, временем перемен и тяжелыми мыслями. Вот, например, история отца и дочери, совсем недавняя, прямо из жизни. У отца на заводе начались бесконечные перестановки, оптимизация. Никто не понимал, что ждет их дальше. Отец, строгий и не из разговорчивых, в последнее время стал молчаливым. Волновался ночами. Дочь заметила, как все в доме становится напряженно. Телевизор работает без звука, ужины проходят почти молча. Тогда она предложила: «Пап, а давай будем вечером писать по 3 хорошие вещи. Что случились за день?» И села рядом с ним за общую тетрадь. Оказывается, это простая практика — замечать маленькое хорошее и фиксировать его на бумаге — помогла за пару недель снять внутреннее напряжение, вернуть разговоры в семью. Отец не перестал беспокоиться, но хоть научился видеть светлые полоски даже в сложных днях.
Есть и другая история из маленькой женской компании. Женщины, работающие в больнице, после тяжелых смен не скрывали. Усталость накатывает так, что руки опускаются. Одна из них предложила рецепт спасения. Угощать друг друга домашней выпечкой и устраивать тихий вечер поддержки, где никто не обсуждает работу, только говорит о любимых фильмах, книгах, детских воспоминаниях. Этот маленький ритуал стал для них островком безопасности, где можно побыть собой и вновь набраться сил для очередного непростого дня. Приведу еще реальный случай о молодом парне, который едва не замкнулся от тяжелых новостей и постоянной тревоги. Он решил завести хобби руками. Сначала начал клеить бумажные модели, потом собирать миниатюры кораблей. Оказалось, что переключение на творческий процесс, требующий внимания и концентрации, помогало, если не убрать тревогу совсем, то хотя бы сделать ее тише, дарило осознанность и внутреннюю опору. Через хобби парень вернул веру в себя и стал лучше спать. Начал снова встречаться с друзьями, потихоньку узнавать главное — уметь быть занятым самому себе — очень важная часть душевной устойчивости. История, рассказанная моей знакомой психологом о целой семье, где мама заметила: у сына появились навязчивые страхи, боязнь новостей, бессонница. Вместо критики и нотаций семья установила домашнее правило. За ужином обсуждают только хорошие события и мечты, а новости откладываются до утра, и только с коротким разбором. Спустя месяц, по словам мамы, общий тон в семье стал спокойнее, сын стал более уверенным, а взрослые — внимательнее друг к другу. Нельзя забыть и про силу животных в нашей жизни. Ни одна история была про то, как домашний кот или собака становятся мощнейшей поддержкой в моменты тревог. Достаточно погладить шерсть, поговорить с питомцем, чтобы почувствовать себя нужным, важным, услышанным. Даже просто добавить время на прогулку с собакой или игру с котом стало для многих слушателей настоящим лекарством от тревожных дней. Пенсионерка из нашей местности поделилась способом, который ей помог пережить острое одиночество во время пандемии. Она ежедневно отправляла открытки друзьям и знакомым. Короткие, нарядные, иногда с вырезанными из журналов картинками. Ответных писем было немного. Но каждый раз, получив привет, женщина чувствовала, что остается видимой для других, а значит и для самой себя. Часто помогает простое правило малых дел. Когда тревога накатывает, люди специально начинают делать очень маленькие шаги. Разобрать одну полку, помыть одну чашку, устроить одно короткое общение, и постепенно цепочка таких простых действий возвращает ощущение контроля над жизнью, уменьшает беспокойство. Есть и разные вечерние ритуалы. Кто-то вечером заваривает любимый чай, обязательно находит повод поблагодарить себя или мир за день. Другие ставят свечу, чтобы смотреть на огонь и выпускать тревожные мысли сквозь теплый свет. Ну и как не вспомнить про силу музыки и хороших историй. Одна мама рассказывала, что в сложные периоды всей семьей слушают старые добрые аудиосказки или уютные подкасты. Просто лежат вместе на диване, обнимаются, смеются над знакомыми героями. Музыка и сказка, которые звучат плотной стеной, становятся защитой и для маленьких, и для взрослых. Каждый новый сюжет — подтверждение. В любой тревожный век спасает наша способность быть рядом, слушать, принимать, просить о помощи, дарить маленькую радость или простое участие. Пусть и ваша история найдет здесь отклик. И даже если нет пока своей формулы преодоления, мы вместе будем искать ее у этого огня от сердца к сердцу. Не бойтесь делиться, не бойтесь искать поддержки, не бойтесь быть человечными. А я, Северин, как всегда, слушаю ваши письма и верю.
Вместе мы проживем и это время. Научимся замечать свет даже среди самых длинных и темных ночей. Друзья мои, наш огонь не тухнет, и значит, теплая душевная история о том, как люди находят покой даже в самые тревожные годы, продолжается. У камина только настоящие голоса, недомолвки, признания и маленькие победы души. Сегодня тревоги и темные настроения стали неотъемлемой частью быта для миллионов. Многие из нас чувствуют себя потерянными среди новостей, перемен и бесконечной гонки. Однако за этими чувствами стоит не пустота, а новый поиск. Вот еще рассказы, которые живут среди нас. Вот, например, история Бонни, женщины за 50, которая многие годы боролась с тревожностью. У нее это проявляется как тревога о будущем, склонность воображать самые худшие сценарии. Но теперь, когда тревога всплывает, она училась говорить мысленно: «Отмени!», словно переключала старый магнитофон. Это простая пауза и смена внутреннего диалога. А что, если все получится? Вместо «а вдруг все пропадет?» помогла ей со временем выйти к поддержке близких и почувствовать, что тревоги — чувство приходящее. Особенно ей нравятся случайные напоминания из мира вокруг. Найденный камень доброты, надпись на заборе, маленький Кен на полке. Напоминание, что она может справиться, может жить с этими чувствами, не уходя с дороги жизни. А одна семья делится опытом поддержки тревожной дочки Ханны. Родители вместе с дочкой читали детские рабочие тетради, где тревога рассматривалась как бука беспокойства. Ее можно уговаривать замолчать, не кормить страхами и с каждым маленьким шагом становиться сильнее. Ханна училась распознавать момент, когда тревога становится громкой, говорить родным: «Я сейчас не в порядке», и уходить читать или дышать, пока буря не пройдет. Терапевты советуют: важно не убегать от тревоги, а учиться разглядывать ее честно, как часть себя, но не вечного врага. Многие отмечают: стоит пытаться отделять тревогу от реальности, напоминать себе, что чувство временно, а тело не враг, а друг, которому нужна забота и покой. В моменты напряжения помогает повторять: «Я сейчас в безопасности, тревога уйдет». Можно добавить дыхательные практики, медитацию или просто 5 минут прогулки, больше свежего воздуха, чуть меньше экрана. Современная наука говорит: самая эффективная поддержка приходит из маленьких шагов. Привычки ритму дня, небольшие физические нагрузки, забота о сне, простенькие ритуалы радости, любимый сериал, книга, звонок другу. Сюда же можно отнести ведение дневника, где тревоги превращаются в записи. На бумаге они теряют свою силу. Родные, группа поддержки или даже онлайн-сообщество становятся островками тепла. Там можно сказать о своих страхах, получить совет, просто поддержку, а иногда и вдохновить кого-то своим примером. Бывают случаи, когда кружок поддержки — это несколько коллег, которые после тяжелой недели собираются, чтобы вместе смотреть смешной фильм, обсуждать все, кроме работы. Кто-то спасается творчеством, лепит поделки, рисует картинки, даже просто расставляет цветы по дому, чтобы вернуть ощущение приятного контроля. Многие отмечают: ограничение времени в соцсетях и тщательный выбор новостей снижают уровень тревоги больше, чем любые советы. Особенную силу дает ритуал малых побед. Поставить себе цель всего на завтра. Отметить ее как пройденную, похвалить себя. Не ругать за промахи, позволять себе и уставать, и отдыхать. Эти простые, но живые истории возвращают к главному. У каждого свой путь справляться с темной полосой в душе. Кто-то опирается на родных, кто-то на прогулки под дождем, кто-то на чай. И разговор с тем, кто понимает без слов. Все это не лекарство,
а опоры, которые помогают оставаться живыми среди волн тревоги. Помните, просить о помощи — это не слабость, а сила. Говорить честно: «Мне тревожно, я не справляюсь, мне нужен друг». Нормальный жест взрослого, мудрого человека. И каждый раз, когда светлеет хоть на чуть-чуть, это уже маленькая победа над темнотой. В нашем доме у камина такие рассказы живут долго, согревают, становятся ответами для новых гостей. Подписывайтесь, делитесь своими историями. Пусть у каждого найдется свой способ идти. С тревогой за спиной, но с теплом и надеждой в глазах. Пока мы вместе, ни одному испытанию не будет так страшно пройти до конца. Вот вам, дорогие мои, продолжение нашего вечера. Еще порция настоящих житейских историй и работающих маленьких приемов. Как люди в наше двусмысленное и тревожное время находят точку опоры, учатся себе помогать и делиться этой силой с другими. Все, как всегда, простым языком, теплым у камина, чтобы хотелось пробовать на себе и передавать дальше. Есть много историй, когда справляться с тревогой учатся через помощь другим. Вот девушка из мегаполиса терялась, когда наступали волны страха. Как говорит она сама: «У меня руки холонут, хочется зарыться в плед и ни с кем не разговаривать». Но однажды решила: попробую каждое утро писать подруге короткое сообщение. Просто доброе слово, без требований. Через несколько недель из 2 сообщений вышла настоящая традиция из 5-6 ежедневных лучей поддержки. Утро начиналось не со страха, а с заботы. А тревога, пусть не уходила совсем, становилась легче, как будто в доме прибавлялось света. Другой герой — молодой учитель, который раньше замыкался в себе от любой неудачи и ругал себя за малейшее. Попробовав дневник благодарности, стал каждый вечер записывать, кому сказал спасибо и за что. Поначалу считал это глупостью, а через пару месяцев удивился. Не только тревоги стало меньше, но и в отношениях с коллегами и учениками появилась новая веселость и легкость. Я стал замечать, что вокруг меня много хороших людей, и моя тревога больше не центр вселенной. Одна семья поделилась очень простой практикой. Они завели коробку поддержки, куда домочадцы анонимно, на бумажках, бросают свои трудности и вопросы. Раз в неделю семья открывает 1-2 записки, обсуждает проблему все вместе, иногда смешно, иногда со слезой, и всегда кто-нибудь предлагает простой, реальный шаг. Помочь с домашкой, приготовить пирог, пойти гулять, позвать профессионала. Так тревоги, переходя в слова, теряют свое усиленное доминирование. Семья становится крепче не только в радости, но и в общей уязвимости. Многие находят спасение в природе. Вот женщина из крупного города призналась, что когда не могла справиться с переутомлением и тревогой, просто начинала выгуливать свои чувства. Выходила в парк и размышляла о том, что беспокоит, как бы вслух, но при этом делала шаги, смотрела по сторонам, замечала собак, детей, даже просто листья. Движение, свежий воздух, возможность разогнать мысли среди зелени стали для нее простым и эффективным средством возвращать себя домой в сложные дни. Студент, переживающий разрыв отношений и огромную волну беспокойства, спустя месяцы признался, что его спасли короткие тикток-дневники. Каждый вечер он записывал пару минут для самого себя, что чувствует и что хотел бы себе посоветовать, будь он старшим братом. Такой внутренний диалог, пусть и через экран, помогал отслеживать свое состояние, понимать динамику. С психологом они потом смогли найти настоящую причину тревог и научиться мягче относиться к собственной боли. И не могу не упомянуть традиционное ремесло для души. Кто-то учится шить или вязать, потому что ритмичная работа руками помогает снять уровень тревоги.
Кто-то печет хлеб собственными руками, чтобы почувствовать, что отдает тепло и запах родным. Кто-то разводит на окне мини-огород. Сама рутина, приносящая видимый результат, возвращает вкус к жизни. Для многих стал открытием телефон доверия. Хоть звучит банально, но анонимная возможность выговориться, не боясь оценки, мощный инструмент. Тяжесть на душе становится легче. Заряд поддержки приходит даже от незнакомца. Главное — не замыкаться. Напомню и о маленьких вечерних ритуалах тишины. Выключать гаджеты, за час до сна, слушать мягкую музыку, ставить чашу с водой рядом с кроватью, как символ спокойствия, читать пару страниц любимой книги вслух, себе или близким. Эти ритуалы делают ночь не такой давящей, даже если день был трудным. Наконец, часто помогает простая мысль. Тревога не враг, а сигнал, что душа хочет заботы, внимания, изменений. Научиться не воевать с тревогой, а благодарить ее. Спасибо, что предупредила, а теперь поищем вместе что-то хорошее. Такой подход снимает половину внутреннего напряжения и дает силы идти дальше. Давайте не забывать, что каждый вечер в нашем виртуальном доме, у камина, это еще один маленький кусочек поддержки, надежды, новой идеи. Если ваши методы или истории помогают, делитесь, комментируйте, давайте строить общую карту опоры. Ведь чем их больше, тем уютнее будет каждым вечером, несмотря ни на какие тревоги. До новых теплых встреч, мои хорошие!